Он думает, что он быстрее меня. Короче говоря, сегодня мы едем на рыбалку, ну или просто отдых на 2 лодках. Все немножко не по плану пошло, мы где хотели выдвинуться и, соответственно, быть где-то там на речке в 10. Сейчас где-то 11:30, мы еще пока накачиваем лодки. Пацаны двигаются к гаражу. В общем, все, почти собрались. В 12, значит, мы тронемся. Маршрут чуть-чуть поменьше сделаем. Взяли шашлык, кальян. Будем отдыхать. Трансфер наш подвез нас до гаража. Лодочки почти готовы. Все. Лодки готовы, грузим сейчас в форт, едем до речки. Какая красота! Сейчас как раз должна земляника поспеть. Вот, кстати, и ромашка появилась. В прошлый раз я тут был, еще не было. Фух. А вот мы, собственно, на этой речке сегодня поплывем. Ну все, мы выдвигаемся, лодки накачаны. Секретная фишка. Непонятно. Как мы классно тут устроились. Хватаем и шуруем на речку. Попробуем мы на время, сколько я буду лодку эту разбирать, накачивать. $4.38. 4.38. Это учитывая, что я долго возился с сиденькой, за 4 минуты можно лодку подготовить к спуску на воду. Посмотрите, какое сегодня место симпатичное. О. Пацаны что-то там первый раз, видно, плавают. Вон там. Не могут они, короче, разобраться с веслами. А вот я бы, на самом деле, вот по этому берегу, там вот кувшинка растет. Вот я бы там, наверное, покидал. Но опять там тяга сильная, не знаю. Наверное, вот сюда сейчас поплыву, я попробую. Сегодня ветер, кстати, сильно обратно сносит. Я сейчас вот примерно половину с середины вот этой, с этих зарослей болотных, я, короче, отнесло обратно. Вот я сейчас подготовил спиннинг. Ну как спиннинг, удочка моя с блесной. В общем, буду пробовать опять на яркую блесну, щука на нее берет. В общем, заводь эту я обкидал. Там жерлицы какие-то поставили, тут дачный кооператив рядом. Скорее всего, какой-нибудь сторож там или кто-то из постоянных жильцов. В общем, никакой реакции нету, флажки у них тоже на месте, хищник пока не активен. То есть я там пока кидать не буду. Вот сейчас двинусь прямо. Очень крутой порог. Гребу одной рукой. Ориентируюсь. Вот, с двух сторон тут получается в одно место стекается водичка. Фух. Понятно, что они обратно не смогли вернуться против такой тяги. О, а здесь спокойно стало. Че, как дела? Дела супер. Плывем дальше. Ты что поймал? 2 щуки. 2 щуки? Да? Нет? Всему верят, как маленькие. Короче, погнали мы. Смотрите, какая тяга крутая. Наверное, головой стоит. Но я не хочу менять сейчас снасть. Пойдем ниже, там еще есть места интересные. Там половим. У нас первая внештатная остановка. Один баллон спускает. Сейчас подкачаем, посмотрим, что там как. Вот такое мы нашли симпатичное место себе для паркинга. Такой островочек. Все в кувшинках. О, какая красота. Тут небольшая заводь. Сейчас спиннинг еще попробую покидать. И подкачаем немножко лодку. Посмотрим, может, найдем, откуда спускают.
Че, как впечатление-то? Я причалил, так что нормально. Нет, а так что, норм? Да, потихоньку. Сейчас, короче, Самое попрыснем. главное разобраться, а дальше это. Дело не хитрое, у тебя насос. Сос у вас в мешке. Давай посмотрим, что тут у нас как спустило. Вообще дряблый баллон. Вот. Короче, он спускает не только где ниппель, еще где-то подклеить надо. Вот этот нормальный, тот совсем дряблый. Короче говоря, ветер конкретно раздуло. Я пытался выплыть на середину. Лодка небольшая, получается. Ее начинает сильно колбасить. Прям волны сильные пошли. Я не знаю, что сейчас по звуку, наверное, сильно задувает. Попытался микрофон закрыть. В общем, мы вот решили так вот зацепиться к пацанам. Короче, поснимать решил, для того, чтобы помогать нам, да? Да. Короче, я... Для этого, типа, А ты давай, комментатор, там греби, слышь. Короче, мы нашли инновационное решение. X2 у нас получается сейчас. И прям нормально мы реально поперли против ветра. Трина конкретно сегодня. У нас вот два мотора аэродромских форсированных. Я вижу, прям ускоряем обороты. Сейчас немножко наблюдаю воблер. Может, что попадется. Если попадется, жарим сразу. Свеженькую рыбку покушаем. Вон, кстати, там уже видно пляж. Там мы, соответственно, наверное, остановимся. Вот там дачи, от которых мы стартанули. Очень такое прикольное видовое место. А тут вот такой песчаный пляж. Водичка даже теплая на мели. Вот нам сейчас двигать надо дальше, но очень сильная волна. Вот тут. Лодки может спокойно перевернуть, поэтому сейчас подумаем, двигать нам или немножечко переждать этот ветер. Ветер, короче, вообще просто стал дикий. Стал лодку сушить. Вещи тоже все промокли. Черпал немножечко. Вот, так что мы пока тут разбиваем небольшой лагерь. Тут классный песчаный пляж. Да, правда, ветер прям очень-очень сильный. Как бы никакие вещи у нас не унесло. Дальше плыть тоже не вариант, там нету каких-то крутых мест для стоянок, чтобы мы могли там остановиться. Вот. Так что мы пока сейчас разбиваем лагерь, разжигаем костер, делаем. И у нас первое боевое ранение. Только без паники. Что начинается? Опасный момент. Вот такая фигня. Мы не взяли пластырь с собой. Сразу же понимали, что у нас первый какой-то тест-драйв. Какие-то будут недочеты. Вот как раз заодно надо взять с собой в следующий раз пластырь. Еще каких-нибудь, может быть, медикаментов, не знаю. Спирта надо взять, медицинского. Спирта, говорят, надо взять обязательно. Так, ну что там у нас? Перевернем. Горячая. Опа. Аромат, конечно. Это вам не это. Мокрый, да? Конечно. Золотистая корочка уже появляется. А потом мы здесь устроим себе такое место. Я вот уже начал нарубать, из веточек будет офигительно. Ветра никакого мы не боимся тут. И вид будет классный. Продолжай нарубать веточки. Да, вон тут Леня будет раком стоять. Будем. Слышишь, да? Ветерок немного стих. Мы поджарили 2 мангальчика, 2 решетки шашлыка. Строили тут полянку. Сидим пока отдыхаем. Что-то совсем нам не до рыбалки. Погодка, в принципе. Вова говорит, мясо охуенное получилось. В общем, погодка-то хорошая сегодня. Как раз ветер как бы раздувает, не жарко. Ни мошкары, никого нету. Так, сейчас немножко отдохнем. И, наверное, там, может, ветер стихнет. Немножко пойдем ниже. Что-то покидаем блесну. Вон на том берегу кто-то туристы. Видно, темно стало. Вот мы как кальянчик покурим. Кальянчик у нас сегодня с елкой. И с фэншуем, да? Конечно.
Похоже, аист. Да, аист. А он сейчас там не прилетит? Ну плохо. Как водичка? Бомба. Давай Аист кадры еще- нам сделай. Аист еще лучше. Кадры нам сделай. Давай чуть попозже. Давай сейчас. Рыба есть? Закат снимать. Как ты думаешь, кадр получился? Да, наверное. Еще в инсту мне запилишь видосик? Да, вертикальный, горизонтальный. Короче, мы тут все обгорели уже конкретно. Это вообще абсолютно неестественное чувство. Охлаждаемся когда ты не водичкой. загораешь около 3 лет. Сидим в тенечке. Очень сильно горит спина. Только. Ну, может быть и не такой сильный эффект, но когда не загораешь, говорю, около 3 там лет, это прям неприятно. А с картошечку еще будем печь. Короче, у нас сегодня гастроблок. Уголечки приготовятся. Допекаем угли. И будем решать, плыть нам дальше или Конечно, сворачиваться. поплывем. Че, водичка-то теплая? Да. Охуенно теплая, да? Я смотрю, во. Вот тут это. По коже твоей прям заметно. Во, вот тут ноги Тут ветерок тут попрохладнее стал, да. Куда пойдем? Диалоги о рыбалке. Насколько удачна сегодняшняя ваша рыбалка? Рыбалка сегодня очень удачная. Сколько рыбы вы поймали? Сколько рыбы вы поймали? Весну сносит. Варик тоже нравится. В принципе, можно вот чуть ниже еще попробовать. Там тоже как-то интересно. Идем пониже попробуем. Куда? Сворачиваем наш лагерь. Мусор весь убрали. Подкачиваем лодки. И трогаемся дальше. Что-то половим еще. Как раз вечерний клев должен быть. Вот птички что-то уже разлетались. Рыбку, наверное, половить хотят. Но видишь, плохо видно из-за того, что волна, малька не видно. Но вот уже вылазят, значит, вероятнее всего ветер скоро стихнет. Птицы же это, наверное, как-то чувствуют. Но уже так сильно не задувают, тут вообще просто кусты склоняло. Сейчас уже тихонечко по макушкам только дует ветер. Ну и уже терпимая волна, можно будет рядом с берегом нормально проплыть. Я пойду на прицепе, меня потащат, потому что мне на грибках тяжело идти против такого ветра. И заодно я блесну. Знаковые места, тут вот стояло дерево, симпатичное такое, упало в этом году. Вот мы тут проплываем. Тут, кстати, по зиме достаточно сильное течение. В последнюю очередь тут замерзает лед. В принципе, есть у меня фотки, я зацеплю к видео, наверное. Вот мы сейчас по этому месту и проплываем. Весну плохо кидать, ветер сильно задувает. Ближе к берегу хочется, но там нету тяги, а нам сейчас плыть уже тяжело против ветра. Нас обратно будет сносить, поэтому стараемся держаться ближе к середине. Какая красота сегодня. Рыбаки по дороге попались, сказали, ничего не поймали, ветер сильный. Так что рыбу, наверное, мы сегодня не поймаем, но пару шальных камней может попадется еще ближе к делу. Попробую сейчас еще покидать. Ну, сейчас мы разогнались хорошо. Пацаны предлагают открыть бизнес по трассировке халявщиков. Сколько, пацаны, будут стоить километр? Сколько мили морская стоит? У нас часовая оплата. У нас часовая оплата. Кстати, вот эта птичка расчирикалась, потому что где-то у нее рядом тут гнездо есть, и она пытается нас
от него подальше отвести. Она сейчас будет чирикать ровно до того момента, пока мы от него не отплывем. А где-то гнездо, я так понимаю, что у него где-то вот здесь. Она оттуда встала. Она сейчас будет круги наматывать, скорее всего. Вот она сейчас и пошла на второй заход к нам. Сейчас будет дальше чирикать. Просекла мы, что мы уже дальше отъехали от ее гнезда. В прошлом году здесь была такая ситуация, мы тут возле гнезда тусовались. Она очень долго там нас отгонять пыталась. Ну как, привлечь внимание, чтобы мы на нее среагировали. В общем, как я и думал, без рыбы мы отсюда не вернемся. Вот у нас первый окушочек маленький, отпустим сейчас его. Сфотографируем и отпустим. Открыли, я так и думал, в принципе, без рыбы-то не вернемся. Мы с этого заплыва окунечек какой-нибудь докинется. Жалко, что, конечно, не покрупнее. Вот в эти бы места, конечно, покидать. Ну, что-то на ветряке-то, конечно, крупная рыба-то, наверное, вряд ли будет брать сейчас. Сейчас отпустим этого окунька. Кстати, вот это дерево, скорее всего, которое упало. Там знаковое. И вот тут оно парканулось. Еще одного окунечка мы тут поймали. Сейчас островок как классно проплываем. В следующий раз мы тут тусить будем. Ну, там уже люди отдыхают, знают про это место. Там немножко по пояс по воде пройти, мы на лодках приплывем. Песок здесь классный. И, в принципе, вот этот берег можно обловить. Почти доплываем до города. Вот там тучи идут. Сейчас посмотрю по погоде, что у нас там. Ожидается, что-то нет, осадки. Двигаемся дальше. Осталось полчаса примерно нам плыть. Небо затянуло, что-то уже погода плохая. Рыба вообще перестала реагировать. Птицы начали низко летать, хотя вроде бы и прямо не дождевые тучи-то у нас. Пацаны приуныли, тянут плохо, блесном не бьют. Доплываем, вот буквально за поворотом уже пляж, будут сворачиваться. Так что сегодняшний нас улов. Одна рыба, одну отпустили. Ну, в принципе, нашли какие-то перспективные места, но видно, что хищник не ходит, малька совсем не гоняет. Так бы, конечно, можно было остановиться в каких-то местах подольше, там, покидать. Но смысла нету абсолютно там. За все время, наверное, 2 раза видели, что где-то малек прыгнул из воды от хищника, и все. Потом, в принципе, я думал, ветер стихнет там вечером, погода наладится, будем ловить. Но, в принципе, мы какой-то тест-драйв провели. И в следующий раз уже пацаны тоже возьмут спиннинги и будем ловить уже на полную катушку. Так, сегодняшняя рыбалочка у нас